Занести не получается. О, блядь, а можно еще на третий барабан еще будку? Или куда-нибудь в будку, на пятый кинь. Бля, ну как-то вроде на секунду показалось, что есть шанс, но на самом деле шансов нет. Эта бонуска тоже говнище полная. Да, тут максимум вот десятки на 1500 сыграют, как бы, да. Но ой-ой-ой, блядь. Вот сюда бы будка, это пиздец был бы. 28. Бля, вот сюда бы будку на X3, это было бы 1200. Я не знаю, до хрена было бы. Ебать, это, по-моему, первая купная бонуска. Я могу ошибаться, но, по-моему, да. Еще одну за 22 берем.